грохот в двигателе. Вот. Думал, что все, приехали. Ну вот тут пригнал на базу, снял крышки, увидел вот такую ситуацию. Вот такие штанги. Видно, уже давненько начала стучать, потому что вот здесь очень хорошо видно то, что настучала. Ну и сама штанга, как видите. Вторая чуть меньше загнута, но тоже есть. В чем причина такого, я как не знаю. Вот старая головка. На ней мы видим то, что наш клапан не закрыт, выпускной. В целом все как бы все на месте, все работает. Здесь немножко, как мы видим, набило от штанги. Вот видите, получается, коромысло било. Просто без, вот сюда набивала. Штанга была вот сюда аж загнута. Вот это проблема головок. В прошлый раз оборвала вот в этой головке. Но купили армейскую, хорошую советскую запчасть. И как видим, все очень даже хорошо. Все работает как часы. Не знаю, должны привезти новую. Как будет стоять с магазина, я этого не знаю. Дорогие друзья, еще при снятии головки скрутилась трещоткой. Не знаю, как старые водители тут затягивали. При вибрации обнаружилась следующая причина. Обломала у нас, как они правильно называются, направляющие. Есть вот их две. Одна простая у нас, одна, через которую вступает масло в крышку, смазывающее коромысло клапана. Будем как-то пробовать вытаскивать. Не знаю, как это у нас получится, но как-то это надо сделать. Потому что второй осколок я уже, наверное, потерял. Вот он у меня. Вот второй осколочек. Потому что стоят вот такие уплотнительные колечки. Вставляется она, опять же, у нас вот сюда, в головку. А в головке, как видите, есть вот такое отверстие, через которое поступает масло вот сюда наверх, соответственно. Так, ну, в принципе, все. Вот откуда был наш стук. Будем пробовать доставать вот эту вторую часть направляющей и вставлять новую. Это уже, наверное, будет во второй части видео. Всего доброго.